том видео, которое я первым снял, неправильно написал это слово. Мультик 147 это слово. Я мог ошибочно написать. Ошибочно написать. А Том неправильно написал. Мультик 147 это слово там неправильно написал. И вас показал. Как я ошибся. Мультик 147 это слово там неправильно написал, певец показал, как я ошибся. Блин, а почему мне это слово нужно? Про свое время я же еще не снимаю. Мультик 147 это слово там неправильно написал, показал, как я ошибся. Вот так здесь видно. Если закончу. Сначала сними. Это значит наоборот. Вперед, друг! Драконы и всадники Олуха.